Шоу. Судя по коммунальным платежам, работники Теплокоммунэнерго нам с вами будут оказывать не только коммунальные услуги, но и интимные. Об этом и не только новая песня Виктории «Булитка». Помню маленькой девчонкой, когда было мне лет 5. По слогам слова читала и до 100 могла считать. Наизусть стихи учила, могла песню сочинить. Только мне не разрешали слово «жопа» говорить. На сольфеджио английский, макраме и бадминтон, рисование и танцы, и за школу марафон. На гимнастику с бассейном в 6 утра опять вставать. Перед сном я это слово успевала прошептать. После школы я мечтала, как и все, моделью стать. Но не могут быть модели роста 1,45 м. А еще должны быть груди, ну хотя б размер 2. В тот же день мечта накрылась. В общем, тоже небольшой. Я давно уж повзрослела и хочу культурной быть. Заменю плохое слово, буду попа говорить. Но платежки получила, стала я их изучать. Вы, ребята, извините, это попой не назвать. 3 подарка выбирала, как всегда, на Новый год. Маме плойку, мужу бритву, а племяше самолет. Но зарплату получила, посчитала я доход. И сказала я 3 слова: «Здравствуй, Новый год!» Говорят, что жизнь прекрасна и в стране все хорошо. Вроде есть и сыр, и мясо, и парное молоко. Вроде мы идем в Европу, будем скоро процветать. А я чувствую, что шума, но не знаю, как сказать. В телевизоре сказали, ВВП у нас растет. Минимальная зарплата скоро максимум пробьет. Каждый день все обещают, что нам станет лучше жить. Видимо, им запрещают это слово говорить. Выступление депутатов с удивлением смотрю. У них всех такие же... Выступление депутатов с удивлением смотрю. Лица все у них как ж... Выступление депутатов с удивлением смотрю. Я, наверное, в этой строчке это слово пропущу. Вот бы взять всех депутатов и министров всех собрать и конкретно в это слово с удовольствием послать. Но я верю, в Украине будет мир и благодать, и по этой же причине будет бизнес процветать. Про страну свою родную много теплых слов спою. Это я не этим местом, это сердцем чувствую. Вам зачем пропела песню? Что сказать хотела я? В слове «жопа», если честно, криминала нет, друзья. Нам не надо нашим детям это слово запрещать. Все, что на него похоже, нужно дружно исправлять. Дизель-шоу.